Беларуси, белорусы в конфликтах не участвуют. У нас просто всех сразу захуярили, блядь, с чего можно было. Всех нахуй разделили, запиздошили и все. И Вась. Бля, я Игорь делся, блядь, в Беларуси. Немножко стал тусером, вот, потому что пидор усатый сфальсифицировал выборы. Я дальше стоял, блядь. Это была, это была очень крутая история. Разорванная штанина, вся нога в крови, блядь, такой экшен. И она меня завела себе домой, накормила, напоила. Украинцы, блядь, воюют всю свою жизнь, блядь, против э, этих свино-собак. Уже война столетиями у вас, блядь, на вас все покушаются, вы все сражаетесь. И большинство футбольных фанатов, националистов уже были на карандаше, да? И как бы понимали, если не только рыпнуться, а мусораж уже обзванивали, да, и говорили, не надо. Ну, в Украине, я скажу, Майдан это была махновщина. Это была такая организованная махновщина, что просто ужас. Я, я на Майдан в Киев приехал, тут полают шины, Тут там бабка стоит, киркой выбивает брусчатку. Ну и тут шины горят, там мусора поливают с бразбойда, стрельба, там коктейли кидают. Тут тебе это, там бабка буржуйка, там люди стоят, баррикады же заледеневшие были. Люди по очереди проходят, им там добро дают, понял? И нет руководителей, знаешь? За Украину, бою за Украину, мы как-то очищаем имя белорусское, потому что мы знаем, откуда летит ракета, для кого, блядь, не секрет. И очищаем то, блядь, стадо долбоебов, которые думают, что Россия наши братья.